Все, я беременна! Ушла. Я беременна с собой вот уже долгие сорок лет. И сегодня я чувствую, я чувствую, что готова родиться заново. Кто это? Мой любовник. Погодите, разве не шампьер? Но жанр Монако, арберка У вас было два любовника. Ничего себе. Он был красив. Ой, деликатен. Чуток. Он не был казнаричным, но обладал каким-то животным инстинктом. Но все чувства это очень важно прислушиваться к своему инстинкту. Нет, я так долго не выдержу. Черьма это не для меня. Я не могу ничего а мне нужно двигаться. Движение. наш девиз жизни. Ну, любыми путями сохраняет человеческое достоинство. Ну, а так как я женщина, то и женское достоинство. Это очень непростая задача. Очень непростая задача. Но если ты, как вот говорю, да, всю жизнь будешь исследовать себя, всю жизнь будешь думать, что ты такое, зачем ты, это не точная цитата, конечно, то ты даром прожил жизнь. И вот в этой роли у меня есть возможность а о многом много поговорить о а не верности, о, о кокетстве, о какой-то очень целеустремленности, о том, чтобы не позволить уступить на свою честь свою, никому не позволить. Я Бог и моя жизнь. Все остальное – это обстоятельства. Я говорила, жизнь ломала только обстановку вокруг меня. Характер мой никогда не менялся. вот так я могу говорить, говорить о том, что жизнь, она... А скажите, вот именно вы играли женщину такую, да, пожилую? Но, ну, старую но женщину, да, даже можно старую, сказать старую. Но вы совершенно как бы совершенно в другом пространстве находитесь. Ну, возрастном Я знаю же старую женщину, у меня же нет вот никаких каковы то, ощущения? Ну, сложностей, потому что я сама старая женщина, мне 77 лет. поэтому я играю то, что держитесь, делайте, держитесь, держитесь. Ну это здорово, да. да? Спасибо. Вам спасибо. Спасибо. Мы начали репетировать здесь в Сузирии, пьесу на пару. На пару мужчина и женщина для Ады Николаевны Алексей Павлович просил сделать с Адой Николаевной спектакль. Как правило, мы делаем Сузири, играем в Сузирии, выкатываемся на большую сцену, ездим по городам уже на большой сцене, а здесь продолжаем играть. То есть так было со спектаклем «Будьте как дома» с Ахтемом Сейтаблаевым. И вот Алексей Павлович попросил сделать такую историю выделил. Мы начали репетировать одну пьесу. Денег пока что не было, их обещали, но их не было. И в результате пока мы репетировали, мне принесли эту пьесу, я должна прочитать ее маме как проверка, потому что я люблю инсценировки делать по романам, а пьесы я всегда очень осторожна. И говорю, мне кажется, что очень хорошая пьеса. Она прочитала, она говорит, я хочу это играть больше, чем тут". то. есть это был ее выбор, да? Да. Она захотела играть этот персонаж, и, конечно же, есть, э, то есть в принципе возрастная артистка играть в принципе любая, но так играть это, это было может беда. очень небольшое количество артисток на планете. Это да. Вот, потому что даже если это артистка моложе, то уходят очарование от того, что это взрослая очень женщина. Вот. И то, что им хотелось, это самое главное. А Света Арличенко это мой талисман. Это мой шестой спектакль в качестве режиссера-постановщика. И во всех шести моих спектаклях Света работала. То есть я очень люблю эту артистку, а, я дебют свой делала на нее, главная роль. Ну, вот. И здесь мы вернулись, и я считаю, что такая роль 40-летней тоже да, она эксклюзивная. А сколько лет актрисе, если это не секрет? Она играет, например, на свой возраст. Она играет в свой свой Но она, она не уступала от Николаевны, это смотрелось настолько гармонично. Вообще, в свое конечно. время они получили пектораль Ада за «Мать» а Света за роль второго плана, за дочь в одной песне у Богомазова в много лет назад это был не мой спектакль, это спектакль Богомазванов. в театре это... драмы и комедии. Они очень давние партнерши. Uh -huh. вот. И они близкие очень друзья. И это тоже сказывалось. То есть эта работа была... Выпуск у нас был тяжелым, потому что при том, что мы репетировали фактически все время Майдана, но мы репетировали 2-3 дня, потом во время Майдана ничего не было возможно, желания сил не было. Потом театр шел в репертуарном режиме и трудно было урвать время для репетиции. Здесь это не так просто. А где а вы вот? репетировали? Ну, здесь и на малой сцене репетировали. Много дома репетировали просто. Уходили в комнатах. А вот. Но с момента, когда пришли деньги и когда пошло в производство оформления, собственно, вот 7 числа августа пришла чемодан. Как вы понимаете, это было не то время, когда можно было что-то найти. а вот а Света покоронила брата еще не прошло 40 дней мы за неделю до выпуска уехали вот мы вернулись из востока 25 числа ада николаевна ездила да, в зону да. АТО? — Да. да. — с концертом да творческие встречи да. были вот творческие. я я автор ситаблаев и ада николаевна были в Краматорске Северодонецке и Славянске День независимости мы встретили в Славе. Вот, и Артемовск еще. Так, так что... Стационарно вы работаете в театре, в театре я, на левом Я, я, стационарно работаю в театре Сузири. Я режиссер а, театра Сузири. А с тех пор, да. как я ушла от Романа Виктюка, я работаю а -а -а. здесь режиссером. А потом я работала артистом, актрисой. Света, актриса театра драмы и комедии на Левом берегу Тимбра Руговцева. Свободной, свободной Но все-таки это тандем, вот именно две таких актрисы, это было не случайно. Я так понимаю, ну, это... что было... У уже... это ваш четвертый продумано. спектакль? Продум... Сады. Обманута, Розовый мост, Вася... Будьте как дома. «Будьте как дома. Пятый, пятый спектакль совместный. Просто степень партнерства такого. Вот такого такое партнерство было скорее «Обманутой», но опять-таки там были другие персонажи. Здесь две артистки вертятся на пупе. У них нет времени даже уйти и вздохнуть. Они все время перед вами на площадке. Как правильно называется такой спектакль сейчас? Чистые дуэт. Это чистый это это, Правильно Дуэль. это как-то не называют. Это парная такая пьеса. Как правило, такое разбавляют. Разбавляют еще персонажами. А мне как раз очарование от того, вот. что все персонажи да. они да. Да. не вот нужны. В чем они есть. они приходят, но их и они не да. нужны. Вот эксклюзивность этой постановки, да. что да. двое людей да. гениальных, как на мой взгляд, но совершенно а гениальные, что? что это их художник, который сделал чемоданы персонажами и местом действия, и персонажами. Это стиль, который привнес, привнес художник. Это очень, очень много от музыки. Я нашла эту музыку в мультике. Половину музыки. Да. И музыка достаточно определенная стилистически, поэтому нужно было найти музыку, которая будет соответствовать. И эту музыку написал замечательный киевский композитор Андрей Шусть. Всю лирику, все, всю тоску он написал для нас. Вот. То есть это вот такие вот, это тяжелая кропотливая работа. Начинающая девочка режиссер пришла ко мне в качестве ученицы. Вот, я хочу немножечко поучиться. А пришла как по мрежам. Как Вика, Вика Сываныч. И без Вики я бы не выпустила этот спектакль, потому что это человек, который верняк, который организовал всю работу. Она знает весь, она эти чемоданы одна тягала в протяжении всего этого времени. Она знает пьесу от начала до конца. Ей это нужно для опыта. Она молодой режиссер, она уже поставила спектакль, но она настолько не ленива, что она стала заниматься вот этой вспомогательной работой. А Скажите, готовите вы этот спектакль, все-таки планируете на большую сцену да, конечно. выйти? А да, где конечно. когда, если пока есть какие-то. Пока что планы... не могу ничего сказать. Пока но что надо Уже, было но уже планы Здесь, есть, конечно, да? Конечно. Это, это, это... и мало того. В этом есть заинтересованность, чтобы вывести это и по городам Украины, и съездить в Израиль, и в Америку. То есть, в принципе, моя предыдущая, это, это предыдущая работа и в качестве артистки, и в качестве режиссера подарила мне большое количество друзей, которые в продюсерском мире, которые заинтересованы это вопрос. Только сначала всегда надо сделать продукт. Поздравляю вас с премиум. Еще рано, еще завтра вторая. Так что, да. одобьем этот блок, и можно будет подумать. Я думаю, больше. что уже все пошло очень и даже неплохо. Я очень вам благодарна поверьте, за разговор. Я побежала, поверьте. потому что маленький ребенок ждет. Да, удачи. Счастливо, уже. спасибо удачи, вам. Да,